Если у ребенка кашель более 5-7 дней, ребенок при нем задыхается, не спит ночью из-за кашля, то это является поводом для обращения к врачу. Аптечные средства, которые предлагают, в основном это разжижающие мокроту, которые, наоборот, можно спровоцировать еще более обильный кашель. Долго нелеченный кашель, к сожалению, может приводить к воспалению также нижних дыхательных путей, может возникнуть бронхит. Еще опаснее – это пневмония. Если мы определяем, что кашель вызван поражением нижних дыхательных путей, не видим своей патологии, то мы уже направляем к специалистам другого профиля – педиатры, пульмонологи, к аллергологам, потому что кашель тоже может быть вызван не только инфекционной природой, но и аллергической. В последний год также выявлено атипичных, много встречалось пневмоний, которые текут не классически, не всегда с высокой температурой, поэтому не каждый кашель будет безобидным. Добрый день, Мария Николаевна. Здравствуйте, Екатерина. Давайте поговорим про кашель. Скажите, какой кашель должен обязательно насторожить родителям? Если у ребенка кашель более 5-7 дней, ребенок при нем задыхается, не спит ночью из-за кашля, то это является поводом для обращения к врачу. Также опасен сухой кашель, может быть надсадным, влиять на голос, изменять голос, провоцировать хронические состояния. А может быть какое-то универсальное средство из аптеки, которое может помочь не всякий раз же посещать доктора из-за кашля? Аптечные средства, которые предлагают, в основном это разжижающие мокроту, которые, наоборот, можно спровоцировать еще более обильный кашель. И причины кашля абсолютно разные. Без осмотра специалиста сложно определить, какое средство поможет или нет. К сожалению, именно универсального средства в таких случаях нет. Мария Николаевна, скажите, а в среднем за какое время лечится кашель и какие методы применяют? В среднем 5-7 до 10 дней. Из методов лечения это могут быть, в зависимости, опять же, от причины. Если кашель вызван постназальным затеком, то есть от аденоидов, от стекания слизи по задней стенке глотки, соответственно, когда идет раздражение горла, трахеи, то основной упор здесь идет на лечение носоглотки. Это спреи, это те же промывания носа, это специальные средства, которые способствуют уменьшению аденоидов, сокращению их. А если же кашель связан с поражением глотки, то, соответственно, здесь абсолютно другое лечение. Те же спреи, таблетки, но только для горла уже. Вот. Но если мы определяем, что кашель вызван поражением нижних дыхательных путей, не видим своей патологии, то мы уже направляем к специалистам другого профиля, педиатры, пульмонологи, к аллергологам, потому что кашель тоже может быть вызван не только инфекционной природой, но и аллергической. Долго нелеченный кашель, к сожалению, может приводить к воспалению также нижних дыхательных путей, может возникнуть бронхит. Еще опаснее – это пневмония. В последний год также выявлено атипичных, много встречалось пневмоний, которые текут не классически, не всегда с высокой температурой, поэтому не каждый кашель будет безобидным. Благодарю вас, Мария Николаевна, за беседу. Друзья, до новых встреч. До свидания.